Сержант, сержант Николюк Николай Где проживаете? Семейное положение, состав семьи. Проживаю в Хмельницкой области, Шепетовский район, село Вербицы, улица Суворова, 45. Зимой Жинка и Николюк Лариса Степановна и дочка. Николюк Виолетта Николаевна. В каком подразделении на какой должности проходили службу? 57 я бригада, 42-й батальон, 1-й взвод, 1, извод, 1 отделение на должности старшего стрелка. Когда и каким образом попали на военную службу? 20 марта прошлого года, ну я 2015 по мобилизации 4 года. В каких боевых действиях принимали участие? Там постійно ті бойові действия в сенсі. Ну, а характеризуйте їх. Ну, як характеризувати? Ну, стріляв з АГС, Це мене поставили було на АГС. Десь неділю, може, півтори назад. З АГС ну, стріляв тільки по блокпосту. по школе. Угу. Ну и все, и так больше, чтобы ну, таких ближних боев у нас не было. Угу. Когда и при каких обстоятельствах попали в плен? Вчера был в нетрезвом состоянии и не знаю, я, как мне мы... так, короче, занесло. Сюда ну, на вашу сторону. Угу. Вы один были, да? Один. А как вы покинули расположение подразделения? Или как что значит занесло? Как это получилось? Вы это с хлопцами. Ну, сейчас, короче, не помню сам как Даже как я к нему попал. Хорошо. Как вы оцениваете состояние и качество продовольственного и вещевого обеспечения, бытовые условия, всем ли у вас обеспечивает командование? Ну, вроде форму дают, но форма она не практична. Потом, ну, тоже на каждые 10 дней паёк приводит нам. Да. Пища горячая? Нет, мы готовим сами. На костре там, да? Ну, ну да. Mm -hmm. а Тоже я там пристроился. Mm -hmm. Качество продовольствия как вас устраивает? Mm -hmm. Не совсем, конечно, бутушонки для кого попадаются, такие шути даже и собаки не хотят. Mm -hmm. А очищенная вода? Ну, с водой вот были зимой трохи проблемы. А так-то привозят бутилированную воду там даже шумах стояла, вот там же воде снимает, Вот такую батарею. Ну, и машина там ЗИЛ приезжает, ну, с такой техничной водой из бочки там заправляем себе резервуар, чтобы помыть там постираться. Угу. Помывка как происходит? В каких условиях? Помывку увозить на цель в Дзержинск, на Радугу, там, где находится наш штаб, там, там нет душ. А как часто? Как часто? Ну, месяц, может, два раза. Будет. Может, и раз. Будет. Угу. А, как, понятие, как увольнение такое вообще существует, увольнение, отпуск. Отпуска дают, угу. но с отпусками тоже трудновато. А увольнение, как таких, ну, немало просто отпускают, там, например, вот, когда зарплата, чтобы поехать в город, купить там сигарет, или то угу. Там уже недалеко далеко от Как оцениваете обеспеченность вашего подразделения вооружением и военной техникой? Ну, если по пятибалльной цели, то можно на, тройку. Угу. Ну, скажу, БТР 70 они уже старые, что ехать зимой, это еле-еле будет с тех компаний. Хорошо. С вам как обстоят дела? А, заправщики приезжают, заправляют. То есть проблем нет, да? если надо куда-то выехать, это не проблема? Ну как, як? если Якщо... техника такая, что на ней выехать, то она постоянно занята, ну, командирована, так что у нас именно его ну что так, я бы захотел бы там поехать, то нет. Угу. ну так попросить там на почту поехать и там посылку получать и туда, так я вот. Так, то есть БТР, вы говорите, как бы в неудовлетворительном состоянии, да? Уже их давно надо было бесписать, а да, она... угу. А какая еще техника имеется на вооружении подразделения? Це ж у нас тільки і БТР і все. Ну так? да? Ну і автомобілі, да. Угу. Зап... Запчасті там все как бы, в наличні. Или з цим было перебуем? Ой, я не знаю <как> з тими запчастями. Ну, коротше, хлопці ремонтували БТР, то вони ну, дзвонили там вдома, шукали запчасти, щоб їм на то вот, За свої гроші монти ті. Угу. Как оцениваете морально-психологическое состояние вашего подразделения? Если бы сегодня вашему батальону дали приказ идти в наступление, многие ли его выполнили бы? Наверное, в проценте 50% это точно. Угу. Так, расскажите поподробнее о морально-психологическом состоянии. То есть какие настроения у людей, о чем они разговаривают в свободное время, как, какое у них отношение к нынешней политике Киева, к тому, что происходит в зоне Ато непосредственно. Какое отношение к противнику? Вот немножко об этом поподробнее. Ну, правительству то, не очень, конечно, такие отношения тоже, что командование тоже так не слишком хорошо так до нас относится. Ну, до простых рядовых. Ну и настроение какие. Все только ждут, чтобы побыстрее повернуться до дома и все. Насчет противников, что там какой-то такой сильную ненавистью пилалы там все, то нема такого. Употребляют ли и как часто в вашем подразделении алкоголь, наркотические и психотропные вещества? Насчет наркотических и психотропных не знаю, но алкоголь употребляется. Как часто? Ну, бывает, что и часто. в магазине или это самогон или как вот вообще в а командование употребляет алкоголь да. проявляет ли к вам заботу командование бригады и батальона что делается для улучшения условий службы и повышения дисциплины насчет условий службы ничего не робится а насчет повышения дисциплины то да ну за вот э, за пьянство наказывается там деньги снимают или там где-то посылают что-то с с тем кто борется. Ну борется как э, успешного считаете или нет? <клышленный> не? совсем, потому что уже ж, все что же не хлопчики маленькие уже ж все взрослые, так что вы это и хочешь то найдут везде, что то есть можно сказать, грубо говоря, что э, спиртные напитки употребляются регулярно, можно так сказать? Можно сказать и часто, а регулярно, это же было бы каждый день, но часто происходит. Э, какое Ваше личное отношение к тому, что происходит на Украине сейчас в данный момент? То есть к той политике, которую Киев проводит, движение на запад, Интеграция в Евросоюз, в НАТО и продолжение, грубо говоря, вооруженного столкновения здесь. То есть, не попытка договориться с лидерами э, донецкими, да? а продолжение именно вооруженного противостояния. Какое ваше личное отношение? Ой, личное мое отношение, что... то не, не мы должны договариваться, и не стрелять друг в друга, а должны договариваться с дипломатом. И считаю, что... Шо... В Европе мы так нужны, как собаки пятоного. Нам надо вообще-то самим свою краину, якось бы вытянуть из всего бардака. Но пока что не родилась такая любимая, такой хороший хозяин для всей страны. А так, все, что вы сами знаете, бардак переводит.